Так, берем манго, лосьон для тела нашего производства. Так, сейчас на паузу поставим. У меня сейчас ребенок кашляет, будем делать ему мазать. Так, вот разбавляем немножко лосьона манго. Так, и берем разогревающий крем. Ну вот, разбавляем вот такую кашу сейчас. Ну вот, добавили разогревающий лосьон для тела. Получается, у нас получилась вот такая каша. Сейчас мы будем перемешивать это. Перемешаем и нанесем на кожу ребенка.